Мир, скажи, я вам землю сделаю. Я вам землю сделаю. Давайте не Нет, если есть какие-то запытания, давайте запросы. Я показываю. будем, блин, уже сразу и блин. Потому что давно все поделено, вы такие наивные. Кому 30, кто? кому 27. Помните, что приходил я Якимович и рассказывал, <с <с чтобы вступить в кооператив, 4000 баксов уже взнос вступить. Да. Сейчас. Да. О, ну, это вообще. рассказал Якимович. Из-за а чего борьба не сказал. пошла? Он а говорит, я сделаю вам землю, вы платите взносы и будете, и вот тут вот эти гаражи вам поставлю. Будут да, то, что, платье. то, что Попов такого не рассказывал, я знаю, что нет, Попов возврат делал людям. Я не прошу вот этот момент. А знаешь, значит, да, а кому из этих... Подожди, не Кому он их заш ⁇ Кабуляков Как это? Кабуляко. у <свят> вас раз сделал. Так же, Но они, и раньше, капультизм никогда в жизни не был. Давайте принимать отношения. Да. Да. Если, если пытались давать изображение, то я их Сколько можно вас ну, Что не она не распространено. Распространено. Ну, в двух да, на У нас не а это не подадут, допустим. А? Не Опять не было. Да, да мы не проносуем все. И давайте двух На двух редакциях давайте не распространение. кто за? Против, утримался. Тяжело у нас есть кнопку В редакции первой редакции ДНД первым пунктом. Пробичити. Так, Рабочиность да. на да. да, да. на, да. напишите а, сами. А у, у редакции второй чисто по, по краю проекта. В А, проектов... а. а ну, проголосовали. Да, да. А, да. Акция сейчас загрозилась. Пропоную сейчас, давайте. В да. пакете же да. yeah. с четвертого. Да. По 19 включительно, то за те, щоб проголосувати в пакеті. Хто за? Проти отримався. Дев'ятнадцятийся. Четверта по 19 пункт. То за те, щоб надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою? Хто за? Проти саме в двох редакціях на сесії. Надати ж дозвіл. Проекти називається ж. Надати дозвіл. А в двох редакціях. двох редакціях. Так, наступний липовий Микола Васильович, вулиця Косівщинська, 96, дроб для садівництва власть сімсот. <головіка> <Да. головіка> На ваше звернення стосовно надання інформації щодо відповідності земельної ділянки по вулиці Касівчинська, 96, 17, місце суми для садівництва. Функціональний зоні Генерального плану суми міста повітря в наступні. Враховуючи стан забудови житлового масиву та затверджену містобудівну документацію, так, проєкт внесення до генерального плану міста Суми. Використання зазначення земельних ділянки для садівництва не суперечить концепції розвитку генерального плану міста Суми. Начальник управління поїхав виконавець Барадуля МО. Подмарковку. Подмарковку. Марконь. Відмова по правильно йде. І тут аж розразу надають. І дуже надаються. Ну, мовку, ловко.

Несите этот вопрос, ему, мы вам в садик. Чисто теоретически. Да. Есть у кого-то прицел? Я могу быть первым, кто. Найдите мне, кто отказывается, я приду и... Да. Ну сделайте. Правда, это так, я... это кому ну, так. Да. Ну, он решил да. вопрос. У меня получилось. Купил он его или еще как-то. Договорился. Договорился. Я там знаю, ну, купил, наверное. Шу. Тем более, она уже была. Это не видно земельная Это земельная я кому говорю. Агрохим деля. Я вам prepare. скажу больше. На самом деле там есть Надо объект, объект, на объект нерухомости. И объект нерухомости списан. И его де юра De нету, де факто он там стоит. Она не может, эта землянка, больше никому попасть. На кирпичи продаем. Ну, Для успокоения пропоную в двух редакциях. Да, На дату відмовы, это и все. Нема сесії. Да. А там да. каждый день дают и спровок не утримався. Вісім за один утримався. 3. Самостоятельно делям, ми не дадим. Не дадим, да? Практично такого ничего. Наступний проект решения. Ну, це не факт. Нема запара читается. Це касается такой доездки, там, де люди вони пользовались. Землей там 15 сотен. Просто 121 можна дати только 6 будильництва, только 10. Останні опять, да, так, ну, логічно. Не буде у нього забор заставляти. Про, про передачу власті оренду земельних ділянок громадянам. Затвердити технічну документацію земельчищу, та передати громадянину земельних ділянок для будівництва обслуговування жилого будинку будівлі. Надано раніше в користування згідно з додатком. Да. Приватизація. Нема заперечень. Хто за? Проти утримався. Дев'ять за ну, принят, да. Наступний рішення. Наступний проєкт рішення. Про надання громадянам дозволів на розроблення проєкту землеустрою щодо земельних землетізації. Хто за? Проти утримався. Дев'ять за. Тобто ви запускаєте через дозу. Другий додаток. Другий додаток. Надається дозвіл на розробку проєкту замовці сад... для ведення садівництва. Да. В об'єднанні садівничих товариств. Хто да -да. за те, щоб голосувати? Другий додаток в пакеті хто за проти, утримався, дев'ять за. Другий додаток цілому. Хто за? Проти утримався. Девять за. за. Проект решения псилома. Кто за? Против, утримался. Девять за. Здесь может появиться А там у ну, типа, земли, там, Посмотри, а, пожалуйста, ускорим процесс, Так. Да. ага Так.

55, Дом, который 54. построил Джим. 54. Это 55. Что 55? А что я смогу? Это не Рабочая управляю. 74. У а. а. а тебя такого нету. Рабочая 74. Багато то жить Ну, с Дубе на баланс передали. Все документы есть. На баланс передали. чем Расписался. А ни к чему. Просто передал. надо ты дозы, что я разработаю. Там уже не будет. Нема запорядочек? Что за? Кровь, ты утримаешься. Федор. Да, Федор. Девица. Федор. Да. Федор, девица. Федор. Наступный. Про надание дозов на разработание проекта землеустрою. Что до ведения земельной делянки Кравец С.И. по улице Косевщинске, 70. У власти для ведения садебниц на рентовной площади 003А. Дарийская. Косевщинска, 70.

Пусть берет, и буквально там точно, сколько там, 2 метра в длину да, и 2 сетра. Это... Да, ну, там будет такой, да. А, да. а, а как так получилось, да, что межполосица 72, а тут 70? А? это же еще старые решения. 90-е годы. Это то, же самое, что только объяснял. Мы мерили. Шарами а мерили, забыл, что это Начал мерить, получилось. 71, 70,

Может, просто, может, взял, перестал ночью забор и написал заявление. А сетка поехала отдыхать и даже не знает, что, оказывается, у нее межполосица уже есть. В размере <laughs> двух метров. <laughs> да, я сейчас под а Слушай, <laughs> <laughs> <не>, а можно получается <laughs> а <можно, смех> так, а если а у соседа неприватизированная земля, <laughs> забрал <laughs> быстро, переставил забор. Нет, это даже ставить не надо. Я писал, что я не переставил. Ночью, соседа, переставил забор. Ты что, на забор ездил? На, 4 метра. Ты только что ездил, смотрел на это? Нет. Написал все, заявил. Он там нарисовал. А потом переставил. 15 лет мы как бы боролись за то, чтобы поставить забор обратно. Вся умирает соседка, новые хозяева говорят, конечно, мы согласны, все, только подпишите нам приватизацию. Ну, тетка моя Брей подписывает с учетом порядочности новых соседей. И кажет, ну все, давайте заборчик же представлять. Типа, який заборчик? Так, а вы же сказали, что там три соточки, вот то, что... Не, мы тут приватизировали, уже соби его. У нас документ уже есть. И выезжал Палыч Саня Саней, тогда еще это самое. И уже ни хера не И кажется, ну этого... надо было, тогда, кажет, что же такое подписывать? На надо забор переставать, приватизировать сами, а тогда, кажет, им отдавать. Это где-то на, это, на... На, зар... на Заречный там выезжал еще. на Заречной, да? Да. Анатолий, и после этого я стал, решил э, стать головой земельной комиссии. Нет. Это не моя замина. будет беспощадна. А вот сейчас еще есть один адресок, вот сейчас я скажу. Вот сейчас мне скинули смс. Да? вот интересно, улица Кошель Олега Кошевого или как? Есть такая? Есть. Вот где Бауманское кладбище, да? Кошевого есть. Да. Есть. Так вот у человека с забора, за забором он уже поставивший забор как бы с колочками и мусор туда. Ну так соточек 6-7 так себе прихватизировал. И люди спрашивают, мы хотели дитячий майданчик здоровый, если за 150 поставить туда. А он говорит, так все уже моя, я, башь, я уже мусор завожу, сюда, колочки поставлю. Вот, вот надо вот будет записать, Хайпалович, может, Саня видит. А это то место, где церковь хотели строить, и там была загрошенная? Нет, там письма. стоит да. какая-то трансформаторная штука. Ага. Большая. Это ядерная боеволка. <с с с кузов> все? Что все? Нет, сейчас. Все Шо? Шо еще? Сейчас, еще? сейчас смс скажу адрес сразу. А. Чтобы это стало. Еще три пункта. Сейчас. А он же может не да. Улица Олега Кашевого, 20. Сейчас. Я Олега Кашевого. Я ж, я ж в і там уж. То ще кажа, я кажу, дитячий майданчик тут поставлю, як ходіте гуляють. А цей каже, та нафіга, я боку за мене буде. <плес> вот, так. <плес> так, так що, кравець запросимо, спросим, що це за між полосиця така з'явилася з 90-х годов. <плес> С ірно Сергій Іванович. Запросити, хто за <плес> проти утримався. 8 за. Так, наступне. Продання дозу на розроблення проєкту еколого-економічного обґрунтування зміни та упорядкування угід на території Піщанської сільської ради. Друзі, без коментарів. Так, більше гектару. Гектар 200. Не більше гектару, а 100. Ты когда сказал, не грузитесь, а грузитесь. Не грузитесь. Кого-то интересует, что будет садить в следующем году там этот Северзмир, Песчанская сельскохозяйственная По закону обязаны иметь. Это решение популистическое. Броты, утрима, седевит, висим, за. По закону они северзмир. Так, наступим. Платы поплыли, поплавили, Так, направляють нам на розгляд комісії з питань архітектури будівництва регулювання земельних відносин Субського міського раду документи, що надійшли до управління архітектури та містобудування Сумської міської ради, стосовно надання дозволу на виготовлення паспорту прив'язки, тимчасових споруд та розробленої технічної документації щодо встановлення меж сервітуту для розміщення тимчасових споруд, а да, саме. Самое Товариства, ВАСАР и Шоф. Адрес это функциональный представитель там часовой споруды. Ты для проводки предприятия делается в улице Интерсе на Висе Будинку 55. Раз какой-то раз что-то. Можно графичный не поделиться. Да, можно. Да там другие заявник на то же самое дает А что ты читаешь? Ты часовой споруды.

Отдельно а где Ну, вот, комиссии? На той комиссии то, я буду разглядать все эти вопросы. Это будет отдельная да комиссия? на, на, на яху комиссии. По Well, yeah, yeah, комиссия всем будет... Об этом будет всем сообщено дополнительно. Надо сделать так, чтобы одна сессия одним подходом поставили и закрыли, чуть ли не скасувал, и ты получишь. Потому что если мы сейчас начнем на каждой сессии вот эти делать, то мы начнем весь город так, чтобы потом три поколения не Нет, да, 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 да. Я не могу себе сказать секретную информацию. Дуже Только за день. Сколько мы Сколько мы все? Все. Пропоную удовлетворить кто это подписался? Как? Анатолий Николаевич. Это буква Д. Похоже на что-то другое. А там стоит черточка перед начальником управления. Все правильно. Хотели прописать. Он так в жизни не подписывался. Он волновался тоже. Или Дима. Пропоную перенести Наступну комісію. Нема заперечень. Хто за? Проти, отримав. Орендарів, яким пропонується внести зміни до договорів оренди земельних ділянок, вкладених Сімської міської ради в частині розміру відсотку від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Товариство фірма Корал Чернігівська 5 дробадин, фірма Корал Залівна 54 дробадин, зад фірма Усе для дому Харківська 123 і товариство в ракеті Центр ЛТД, вулиця Черепівна 60, 1 гектар, 27 соточок. Нема? Нема. Шо, для Шо, для не що Хто за те, щоб проголосувати в пакеті? Хто за? Проти утримався. Рішення в цілому. Хто за? Проти утримався. Присягти звіт з дев'ять за. Список. Переворачиваю, щоб було понятно, что, что на продажу. Перевірживали ділянок, яким пайді. виставляються не, на земельні торги. Ну то слово сказати, давно окремими лотами. Я же вам каже сказал, так не путали. Землі громадської забудови, будівництва спортивного розважального комплексу заквапарку в черепі на один дроб один. Землі громадських забудови, будівниця спортивного розважального комплексу додової арени в черепі на один 2. Землі громадських забудови, будівниця спортивного розважального комплексу на один дроп три. Землі громадських забудови, будівництва торгового розважального комплексу, череп на один дроп. 4. Это про что? На земельные торги На, это, на, э... на продажу земли по череду. А ты по проекту вот, решил? 4 лота, да? Да, я посмотрю. Как. Проект... А ты откорректировал? Ну, а мы же носим змины в существующие да. от этого да. в этом да да так так, Нет. что ж, будем носить это? Да. Это аукционы да. а проводят да, это, да. это как и было да. летом. Так, Когда вы да. собрались, Так это работа так, как и было, да. или есть тут изменения? Потому да. что долго. Да. Довня? удобнее, мы вносим в новые редакции. Вы запоминаете, что же прокурору будете рассказывать. Так, первое понятно. Мы знаем. Долго не дал? Нет, я вам доверенно да. знаю, да. что будете ходить. Ну, подождите. Нет, вам как-то верно. Вы будете кефира, представляете? Момент да. важный. правильное решение.

так а как, как уже это не, не, а не Если без застройки, то человек нельзя отдать нет. на продажу. Да, не вот тут вот, вот. вот уже компания Медуница, там или. Только оставили деревья. Это как большая цапца. Давайте поднимем. Я, понимаю, Я считаю, что, что начальник городской милиции да, обязан ждать целого начальника управления дорожного господарства не Миссасу. Ну, разница, значит, что это ближе. Все равно первый из Потому что начальники милиции приходят и уходят. Пусть он сам напишет. А начальники ну, и дорожного и господарства и остаются... подтвердить. Тут все спортивные разрешали. Один только будет другого разрешать. Ну, сейчас же Лично это да, может вы, быть все остальное я не в роли. для них брови. Коза... вот это. Б... Б... Вот Просто, допустим, надо посмотреть, как они ляжут. Может быть, вот не. так поменять места. Ошибки Или они там шутко шутко четко а, побиты. А, ну, все хай будет бы, хорошо. Нема запоречий? Кто за? Против, стримался, девять за. Не не Сунсімаш теж безмаш, руйна, бізнес. Ми Сунсільмаша підтримуємо висловлення 12 дорог. Без вопроса. Нема заперечень, добре. Я за. Хто за? Проти утримався. Вісім за.